Слушай, мне это завтра надо вставать рано утром. Угу. Работу. Ты, может, книжку почитаешь, пока я усну? А потом уже и ты. Да? Что не так-то? Ну, что ты опять будешь храпеть, я не усну опять. Кто я? Коль, принцессы не храпят. Принцессы не храпят. Как она это делает? Чем она это делает?